Входим в дом. Нас встречает небольшая прихожая, печка. Грубо перестроенная сеть задвижек на грубе. Поддувальная дверка. Топочная дверка со стеклом 30 на 30 сантиметров. Сквозная топка. Стоит каминная дверка 40 на 40 сантиметров. Полнотелый кирпич М200. Чугунная плита, чтобы можно было готовить. Рабочая стенка, выложенная, закрывает грубо, которая была перестроена. Поддувальная, или правильно сказать, сажная дверка для духовки. Лежат колосники, можно готовить. Тепло попадает с печи на колосники в духовый шкаф. Сеть заслонок. Печь построена под расшивку. Заходим в большую комнату. Большая комната, грубо. В нижней части совмещена каминная часть с печной частью. Сразу горит огонь, и тепло распространяется и в большую комнату со стороны зала через каминную дверку. И можно готовить и видеть огонь со стороны кухни. В нижней части регулировка поддува воздуха для того, чтобы лучше горело и чтобы стекло на каминной дверце не закапчивалось. Потрескивает. Можно наслаждаться огнем бесконечно, смотреть, как он горит. Сразу тепло, жар идет через стенку. И так открыта наша большая топочка. То здесь можно и кабанчика запечь, или курочку, уточку, все вместе, или такую большую рыбу словить и засунуть, и можно приготовить запросто. У нас все готово для зимы, чтобы комфортно встретить ее, согреться и приготовить еду. Всем хорошего дня, хороших печей.